І знаєте, я для себе усвідомив, думаю, що я туди йду. І так, думаю, ну тому що це правильно. Думаю, ну так. Ну, тому що я відповідальна людина, так. Не тому що зараз ми домовились, то домовленість і треба йти так. Але думаю, не тільки то. Посвідомив найбільше, найперше, напевно, тому що я хочу тут бути. Тому що я хочу бути. Це добре бути відповідальним, добре ну, ревнувати, розуміти, але добре, коли це ти ще й подобається тобі, да? коли ти хочеш то робити. Тому слава Богу, що незважаючи на, навіть на ту погоду, да, не дуже приємно з хати виходити. Але я думаю, коли ти сюди попадаєш в цю атмосферу, ми тут разом спілкуванням молитві, то... Воно все перекриває. І це ну, дійсно я кожен день чекаю вечора. Хоча хтось скаже, ну, баптисти так не дуже до молитви, але я теж думав, що я баптист. Але той баптист, який любить молитву. <рес> а тепер, щоб трохи вашу увагу сконцентрувати, перейду на іноземну мову. Знаете, вот так вот размышляю уже 10 дней, да, здесь, и думаю, вот сколько раз уже за Украину молились, да, сколько разных было революций, сколько разных повстаний было, всего того, пятого, десятого, думаю, ну что это за такой народ Украина, что это за такая страна Украина, почему все время тут какое-то движение. Все время борьба, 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 уже много столетий, и постоянно борьба и борьба. Думаю, ну почему? И думаю, ну, наверное, если бы не была какая-то особая страна, особая нация, ну, наверное, бы не было такой борьбы. Потому что, думаю, если бы ну, не было какого-то будущего, какого-то предназначения, то не нужно были такие... Большие усилия, чтобы давить этот народ, да, чтобы <свы> смущаться над ним. То, наверное, на что ну, на больше ну, давление идет, наверное, от того, какая-то отдача будет. Знаете, в народе есть поговорка, в бесплодное дерево камней не бросают палки. или палки не бросают. Да? Что-то есть, что-то есть вот в Украине, что-то какая-то есть предназначение от Бога. И вот думая об этом, думая, были мы под той властью, под той, и так нас делили, и так. И вот сегодня есть эти нехорошие замыслы вообще от сепаратистки, да, чтобы разорвать Украину, потому что так легче. Да, есть народная мудрость, по-моему, восточная, когда сын, отец учил сыновей, держаться вместе. Да? Взял веник в руки, говорит, смотрите веник. Когда он связан и вместе, попробуй его переломать. А когда его распустит, то это все лишь соломинки. Раз-раз даже маленький ребенок может переломать. Я так вижу, что, наверное, уже лукавый затевает такую стратегию, когда он не может всех вместе, то взять и начать разделять разделять, поразрывать по областям, по регионам и раз-раз так и разломать. Я так думаю, задумы лукавого, да? Написано в слове «много замыслов в сердце человека». Но то, что предназначено от Бога, состоится. И, конечно, мы можем так на этом стать. Ну, все, что Бог в Божьей воле, все так и будет, ну тогда вообще нам не надо ничего делать и не молиться, не все, все принимать как данность, да. Но то же слово Божие нас учит, что наша брань, что мы должны встать на войну, да, взять все оружие Божие и воевать, потому что наша брань идет с этими и силами и начальствами и властями, духом и злобы под небесной. И мы должны это понимать, распознать и быть ответственны, доверяя Богу молясь, но тоже и действовать. И думаю, много замыслов, много людей, вот когда мы говорим власть, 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 я хочу так трошки уточнить, чтобы мы тоже учились, потому что и, трошки, как на меня неправильно говорить власть, неправильно. Правильно говорить люди, які при власти. Потому что не надо это обособлять, да, когда говорят, вот церковь плохая. Церковь не может быть плохая. Есть, может быть, паршивые овцы, да? Но надо уточнять, да? А то когда начинает, там церкви любви нету. Церковь плохая, это неправильно, потому что церковь принадлежит Богу. Да? Церковь есть невеста Иисуса Христа. Как? Я думаю, Иисуса уже это цепляет, когда на Его невесту Надо говорить, конкретный человек что-то ведет себя неправильно. Значит, он надо дисциплинировать с ним надо побеседовать. На зауважень, а нет, иди погуляй, подумай, пока и все вертайся. Так, так и тут неправильно говорит правла. Лучше говорить и точнее люди, какие правла. А люди, они приходят и уходят. Правда? Приходят и уходят. И нам надо понимать, и не надо делать с этих людей, царей, не надо делать с них монархов, потому что мы сами... Так вот с них делаем. Надо, надо понимать, что это слуги, да, президенты, исполнители, да, то-то, то. Мы их доверяем им и потом забираем доверие, если они не оправдывают. И мы ничего не нарушаем, и нету никакой проблемы. И это наше, как церкви, наверное, предназначение. А вот в социальных сетях тоже ведут переписку. И один человек говорит, ну как вот церковь мало реагирует на то, что сейчас в стране происходит. Хотя бы, говорит, ну церковь может дать моральную оценку того, что есть. А я написал, ну, конечно, может и должна. Конечно, мы не юристы, мы не можем юридическую оценку давать, да. Мы не политики, хотя об этом тоже можно подискутировать, но сейчас не для того времени, да. Но мы, если мы есть народ Божий, да, люди, которые познали истину, истина сделала нас свободно, то моральную оценку мы можем давать, правда? И не то, что можем, а и должны дать моральную оценку. И вот говорят, почему люди там на Майдане, что они там делают, все. Не вопрос, мы можем вспомнить, люди ну кто-то там чем занимался, там за Евросоюз стоял, за пятое, десятое. Но люди, когда вышли, вышли после чего? После того, как их побили. И люди вышли защищать свои права. Не за Евросоюз, не за оппозицию не шла речь, не за президентские выборы. Правда, чем? Никаких политических газов. И мы, как церковь, мы здесь не выдвигаем никакие политические газы. Да? И я лично ни за кого не призываю, за фамилии, за все. Мы здесь стоим за народ, за то, что нарушаются права ну, украинцев, народа. Что влада бесчинствует, и надо вещи называть своими именами. Да, что такое чин и что такое бесчинство. Вот именно правильное слово бесчинствует. И естественно, как церковь, мы даем этому оценку моральную, что это неправильно. И в Слове Божьем есть такое стих, да? Апостол Павел нас учит, у римлян это написано, 13 глава, 3-4 стих. Ибо начальствующие страшны не для добрых дел, но для злых. Хочешь ли не бояться власти? Делай добро и получишь похвалу от нее. Ибо начальник есть Божий слуга, тебе на добро. Если же Делаешь зло, бойся, ибо он не напрасно носит меч. Он Божий слуга, отмститель в наказание делающему зло. О чем говорит слово меч? Да? Меч дан начальствующим для чего? Слово Божие конкретно говорит, чтобы наказывать злое дело. Мы с этим согласны и правильно так должно быть, должны быть армия, да, милиция, все. Аминь. А когда бывает, что человек превышает свои полномочия и меч свой, то свою силу использует не для наказания злых дел, а для того, что он уже сам их начинает совершать. Что делать? И тут вот мы сами теряемся. А я хочу, чтобы мы посмотрели в текст и уточнили, кто есть начальник, да, кто есть президент, кто есть... Кто есть? Слуга, чей? Божий. А когда слуга начинает бесчинствовать, это ж не хозяин бесчинствует, а кто бесчинствует? Слуга. слуга. Слуга бесчинствует, то те, над кем он бесчинствует, что могут сделать? Пожаловаться хозяину. Так чи нет? Сказать хозяин. Что ты за слух настановил? Мы, добропорядочные граждане, мы все вызнаем. Меч дан, да, для злых дел, и мы поддерживаем. Аминь. Кто против того, чтобы имели меч? Наказывать зло. Преступник должен сидеть. Ну а если... привышение что мэрами, начальник, твои слуги бесчинствуют. И тогда начальник вызывает слух, и что делает? Либо меняйтесь, кайтесь, либо освободите займа не посад. Ну правильно, что? А что такое бандит сейчас? А? Начинает продавать все, что есть, кому что должен, бросил экономику. Это если умный. А если глупый, то тогда и бежит, даже когда за ним никто не гонится. Многорушатка. Вот так? Так, правильно, есть история. Поэтому, знаете, я хочу, чтобы мы это понимали, во-первых, для нашего осознания, чтобы мы наше достоинство понимали, наше сознание, мы понимали. Нас многие годы учили, что церковь должна за забором стоять. Вы отделены, отделены, и мы в это поверим. Но если смотреть на Писание, нигде Писание нас не ставит, что мы отделены. Писание говорит, что мы в авангарде, да, что мы над процессом что мы были некогда не народ, а те народ Божий, люди взятые в дел, дабы возвещать о да, великих делах Божьих. Мы есть тут. И поэтому мы должны дать ну, моральную оценку, быть духовно, да, показывать людям, молиться об этом и пока давать пример. Потому я заканчиваю, хочу сказать о том, что я бы хотел, чтобы мы сейчас молились о единстве. Потому что люди приходят и уходят. Все эти сепаратисты, сатеисты приходят и уходят. Да? И есть злые задумы разделить нас, Украину разделить, все-все-все есть. Но вот как они пришли, пусть и уйдут. Я хочу, чтобы мы молились за единство Украины, единство. Потому что не секрет, даже те же средства массовой информации, они подают да, под да, своим углом. И люди разделяются, потому что эти люди, что при власти, они сейчас тут есть, да, их кто-то использует как кукловод, да, Водит. они не исполнят своего. Их начальники тоже их скажут, ребята, вы не справляетесь подвинуться. А нам дальше жить. Люди при власти уходят, приходят и уходят, а народ остается. Вот чем мы останемся в Украине? Какое наследие будет? Сегодня я так смотрел интервью, один там офицер внутренних войск, так заговорил нормально, дал интервью. И у него спрашивают, что вы об этом думаете, все. И он так нормальный мужик разговорился, говорит, ну нас вот всех, говорит, так вот вы бьете людей, разгоняете, вы же ничего не понимаете, мы же один народ, все. Он говорит, что их ну, учат, дрессируют, что это Люди из Западной Украины, которые негде работать, они едут сюда на баррикады. Бо кто стоит на баррикаде 50 долларов в день, кто кидает коктейль Молотова 100 долларов в день, кто там то, люди зарабатывают, все, их-то понимаете? И когда вот он нормально разговорился, я вот его послушал, я вот тоже начинаю ситуацию понимать, да? Если людям подают такую информацию, естественно, его возмущают. Он-то думает, я правоохоронец, я офицер, я дал ему ну, слово, да, служить народ, ну, народу Украины, все. А тут какие-то бездельники приезжают, ну, бомжи за 100 долларов кидают коктейли молота, это, это же злодей. Понимаете, это не потому, что он что-то против нас имеет, а если ему так промывать, он наоборот думает, мы... Стоим и молимся, что ж это за права хоронцы, что нарушает права людей. А он наоборот стоит и думает, что ж это за люди. Я ловлю злодеев, я не жалею себя, иду под этот коктейль молотого, они еще меня обвиняют. А понимаете, мы люди. А те, кто вот это вот так делает, вот их надо убирать. Тот искажает понимание, прощает людей, да, искажает все и делит нас на схит, на захит, на москалив, на бендеровцев, на хороших, на плохих. И это злые задумы, да, вот эти вот кукловоды, они должны уйти. А они не хотят, а мы должны им помочь. Если мы усведомим, что мы тут не в детском садике, а действительно народ Божий, который молится, и Бог действует и делает свои перемены, значит, они, никакого юмора нет, это да и аминь. И вот для нас я хочу, знаете, еще сказать, вот для нас, для церкви. Я бы хотел молиться за Украину, единственность народа Украины, от церквей, церкви. церкви. Знаете, вот так получается, что мы над людьми иногда смеемся, ну, по крайней мере, я. вот, как тревога, то до А по тревозе, то Но мы так и на уровне церквей так ведем. Да, ситуация такая, о, все, мы мобилизировались. Помолились первые дни, тут прямо ряды где было сесть, яблоко упасть, да? Вот 10 дней прошло, Ридей, ты уже пастор Дмитрий, говорит, вот воскресенье, у нас такая молитва, давайте, давайте, а что дальше будем думать? А я так сижу и думаю, на что это похоже? Это похоже на рекламу, вот когда новый фильм выходит. О, выходит новый фильм, и все а, в этом. Ваша не ажиотаж все бежат новое кино смотреть раз вот там месяц прокрутили, ажиотаж спадает, спадает, на второй месяц уже меньше-меньше и снимают с проката я так думаю мы должны усведомить одно, да что независимо от того, да вот нас собрала ситуация с тем, как церкви быть в бедности не поможет что-то новое Давайте соберемся, одну неделю-две мы покачаем. А давайте действительно возрывнуем видением Иисуса Христа. В едности, что мы одна церковь, и не только тревога туда Бога. А у нас тревога аж до самого явления Иисуса Христа уже есть, как знамение прихода. Что нам на каждый день битва, каждый день видны люди и все собираться, действовать, мобилизироваться, вместе делать, что нам делать. А люди, как на молитве, нигде ближе не становятся. Молитва, говорят, с кем хочешь вместе остаться, и с кем молишься, с кем и останешься. Да? Много можно чего делать вместе. Но когда люди уже вместе молятся, молитва на них больше сближается. Потому что молитва, это ты в духовной иисусской. Там можно организаторские какие-то моменты, там те пятые, десятые, а в молитве это духовное это если мы ревнуем о Божьих вещах, да, политика, политика, я верю, что в конце наших победят. Какие ваши Это я так. А то, что нам надо вот не остывать и не относиться к нам, как новое кино вышло. Вы уже посмотрели, вы уже были на молитве в Джереле? Да, ну там уже были все. Будем ждать чего-то нового. Ну, это, по крайней мере, безответственно и несерьезно. Я согласен. Ну, давайте молиться о едности церкви, потому что мы авангард, рыба гниет с головой. И о едности страны чтобы она не поделялась и никакие задумы не сработали. А